Так, смотри. Ну. Коры. Так вот. Туда бумажку ложишь. Под? Под, конечно. Вот сюда бумажку ложи. Да. Вот так, пацаны, делаем. Под этой херней. Подальше. Бумажка. Подожди. Наложим. Ветер, понимаешь? Одна спичка, ребята, одна. Надеюсь, сможем. Так, щепотку листьев. В принципе, все. Одна спичка, братан. Давай, брат, держимся. Давай. Это уже хороший признак. С одной спичкой, ребят. Не трожь. Нет, стой. Ой, гори. Да, детка, да. Загреется. Тихо. О. Так, сейчас главное подкладываем. Главное, чтобы ветер не было. Подбадриваем. Такая вот есть хрень. Нет, она мокрая, подожди. Она подсушится сверху, чувак. Да блин, нам сейчас главное разжечь вообще. Так разжигается, сейчас кора разожгется. Так надо, чтобы нормально. Вот, короче, костер разгорелся на славу вообще. Вот поносили тут дровишек. Горит. Будешь кушать? Ням-ням-ням. Да не. Да, ребят. Всего лишь одна картоночка маленькая, бумажка или чуть. Можно даже, вот, смотри, посними. Можно просто березку ободрать немножечко там. Кора. Она лучше, чем бумага горит. У меня просто в кармане картон завалялся, вот мы и использовали. Еще осталось, кстати. И одной спиченкой зажгли. Все. Главное, это беречь начинающий костер от ветра. Да. Когда только поджигаешь спичку. Да, и берегите спички, ё-моё. Металл. Криминал. Костер очень даже хороший, могу сказать. Вообще, с учетом то, что мокрые да, вот ветки, смотрите, вот сначала это... просто коры кидаете наверх много, а потом уже хворост, палочки сверху. И Следом за палочками там большие палочки, следом за большими палочками дровишки нормальные такие. А с дровишками уже деревья огромные. Ну да. Давай пока за костром присмотрю. Или ты куда собрался-то? Давай. Ну что, ребят, наверное, мы уже закончим. Мы вам показали, как разжечь костер. Да. Обязательно подписывайтесь на канал, у нас далекие перспективные планы. Очень далекие. Ой, прям гигантско далекие. В следующих видюхах вы увидите, как метать ножи, там как разжигать костер там, блин. Вообще. На снегу. Да, вот это все. Там, вот реально, как жарить хлеб правильно, как там. Как готовить яйца. Короче, как реально выживать в лесу. Ну да. Создадим некоторые плейлисты. На этом канале будет и помимо гайдов по выживанию многое чего. Подписывайтесь, короче, на наш канал. Обязательно. Ставьте большие пальцы, если вам понравилось. Вот такие вот. Такое только не ставьте, пожалуйста. Да, вот такой некрасивый. Вот такие вот. Много таких ставьте. Да. Все, всем пока. Всем удачи. Давайте.